szkole. Nie jest znaką w drugich i nie słyszeć słów pustych. Prawosławny uczy w szkole. Воскресенье в храм ходить, Божьи праздники все чти. Православные учат в школе, учат в школе. Они знают любовь в делах, а не суетных словах. Православные учат в школе, учат в школе. Маму с папой уважать, малышей не обижать. Православные учат в школе, учат в школе. Все мы Божьи существа, не должны мы делать зла. Православные учат в школе, учат в школе. Сплетни, зависть — это грех, а любить мы можем всех. Православные учат в школе, учат в школе. Божьи заповеди знать.